Электрошоком, наверное, такой. Электрошок надо, наверное. Да нет, надо укол сделать. А какой? Ну, она же врач. Надо его на носилке и больнице. Бедный. С 9 часов он стоит. Ему плохо ему. Давление у него нормальное? Давление А нормальное. укол почему не сделал? А? Какой? Давление нормально. Нормально? Да это стопор, говорю же. Стоит-то он давно уже. С 9. Ну, я пришла, я же круги здесь делаю каждый день, он стоял. Я еще спросила, мужчина, вам плохо? Он травматик, видите, Он да? молчит. Надо водичкой на голову. Сейчас его это... Нет, лучше сюда, наверное. Прямо в эту сюда. Помоги. Кладите его прямо на руку. Я тоже не знаю, куда. Ну, вас он, голову держите. Голову держите. Вас не ставит. Ничего себе, он как деревянный. Опять на себя. Она вот это